на бывшего, на Ивана. Сейчас вам всю правду о Ваньке расскажу. Будет жизнь. Эй, чё, готовы? Ну, во-первых, Ванечка, ты дебил. Придурок. Такую клёвую малышку, как я, упустил. Пока. Сейчас мучу с Каспаром, русской культуре учу. Пиздец. Теперь люблю LA, туда и укачу. Прощай. Как видишь, Ванька, без тебя я не пропала. Сняла хайповый видос, поплакала, мол, устала. Сорвала кучу просмотров, заняла место в топе. Ой, как забавно вышло, я в топе, ты в жопе. Сфоткаюсь я голой, Ваня, злой коммент тебе в инсте оставлю. Когда ты обратишь на меня свое внимание, будет поздно, Ваня. Эй, Ванек, посмотри, как я поднялась. А у тебя что, просмотры подупали малость? Ой, GetMovie первый в топах, а тебе все забыли. Иван number one, ха-ха-ха, уже не в силе. Рекламодатели ломятся ко мне в дверь. Теперь я стала круче, умнее, взрослей. Самая топовая девушка Ютьюба. Ну и что, что это все твоя заслуга? Эй, Ваня, я наставила тебе рожки. Не зря же все Иваны в сказках.